Добрый день! В данном видео вы увидите портал своими руками. Я вот уже сделал его, в принципе, полностью, ну практически. Еще буду облаживать кирпичиками. Вот видите, досточка нижняя. Я ее сделал, по-моему, 45 сантиметров. Сейчас покажу. Оп, заокруглил, да, 46. Вот. Заокруглил, вот. Зарезал, наждаком убрал. Сама конструкция вот с гипсокартона профиля. Усилил ее, видите. Вот сделал, чтобы портал поставить сам уже. Вернее, под портал вот камин пришел сегодня, забрал. Потому что не делал. Усилил, вот камин, здесь камушки выложатся, то есть будет класс. Ширина 1,20 м, вернее высота 1,20 м его, ширина 35 делал, плюс гипсокартон добавляется, того 36 получилось с половинкой. Вот он так будет выглядеть. Верхняя крышка, вот так, точно так же, вот ее зарезал, закруглил. Она меня по размерах поменьше сделал. Сейчас скажу, сколько вышло. По-моему, сантиметров 10, если не ошибаюсь, я отрезал. Делал разницу между верхней и нижней. 41. Даже меньше. А там 46. 5 сантиметров всего. Ну, у меня с расчетом того, что я хочу на портал сверху поставить телевизор. Вот так выглядит оно. В принципе, собирается за день. Я вот сразу нижнюю сделал вот на 2 плиточки. Вон плиточка лежит, которая буду ложить кирпичики. Ну вот такие же. На 2 плиточки сделал перепад вот. Потом досточку положил. И на досточку, вот именно к досточке я вот эта часть у меня же к досточке прикручивается. Ну, кто как хочет. Кто может собрать, потом досточку зарезать. Я не захотел ее зарезать. Целиком положил и собрал уже конструкцию лего. Поставил влагостойкий гипсокартон. Хотя можно не влагостойкий, можно обычный. Но у меня просто кусочки остались его. Не захотел переводить целый. Все равно плиточкой обложу. По уровню выставил вот перемычки, поставил, чтобы поставить сам уже камин, зафиксировать его и доделывать. Короче, смотрите, ребят, сейчас я его уже докручу, уставлю камин, зафиксирую, покажу как есть и буду облаживать. И, конечно, итог вы увидите. Кстати, по деньгам самое дорогое, наверное, это вот кирпичики и профиль. Ну, доску я клеил, потому что у меня не было такой широкой доски. Я 2 доски склеил между собой. Так, ребят, вот мы уставили камин. Жена помогла, поставили вот. Еще не фиксировали ничего. Вот я вам говорил, крепление, как я сделал. К доске вот прикручивал. И гипсокартон он тянул, а сверху обложу кирпичиками. Вот такой вид она имеет. Вот сделал такие подставки. Усилил. Ну, смотрите, доделаем, покажу. Так, установили камин, собрали доску, прикрутили, выставили. Прикручиваем последний кусочек гипсокартона уже. И будем обтягивать плиточкой. Плиточка вот. Сейчас я покажу вам. Такая плиточка. Взяли 2 пачки угловой и 3 пачки ровной. Ну и вот так будем обтягивать. Вот так будем идти. Ну, доделаем, покажем мы вам это. Камин уже подключили, проверили, работает. Вот, камин работает. Еще разбираться надо, потому что включаешь отопление на тепло, реально жарко лупит.
Сейчас закручиваю и будем мы облаживать, обклеивать плиткой вот этой. И на этом завершится. На все про все ушло полных, наверное, 2,5 дня. Нет, 2 дня, наверное. Потому что первый раз немного поработал. Потом второй день немножко. Это с поклейкой совсем. Самое дорогое из всего этого, это, наверное, профиль, если взять, ну и камин. Гипсокартонные кусочки взяли, которые у нас остались. Доску склеили с 2 досок. Ну что, ребят, начали мы уже облаживать камушками вот этими. Вот так мы их облаживаем. Вот по краям прошелся клеем. Приложили, придавили. Используем, что мы там используем, липучку, по-моему, просто, да? Клеим липучку, 2/4. И сейчас вот так пойдем. Дальше. Вот следующий вот так будет уголок идти. Каждый раз угол меняется. И получится красотень. Заделаем, увидите. Все, смотрите. Так, ну и все, в принципе, закончили облаживать. Вот так он выглядит. Еще поклеится тут уголок, по уголках поклеится, скроется лаком еще раз. И лаком скроется деревяшки вот эти. Закончили, в принципе, на 99% закончили эту работу. На все про все. Сколько это у нас? 5 часов ушло на облаживание. На уставление, облаживание. Чуть более 5 часов пошло. Выключим свет. И вот так оно смотрится. Приятная атмосфера, конечно. Потрескивают дровишки. Ой, красота. Добро, ребят. Смотрите, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи. Делайте, это не тяжело. Пока.